40-й размер для катамаранов — это самый популярный, самый массовый класс. Поэтому появление нового игрока всегда вызывает неподдельный интерес всех яхтсменов. И в данном случае мы вам представляем новый катамаран от Fountaine Pajot Isla 40. Она наследница такой успешной модели, как Lucia 40. Та, в свою очередь, унаследовала от Lipari 41 и от Lavezzi 40 все свои лучшие черты. Все предшественники были бестселлерами, особенно для приватного рынка, то есть для частного семейного использования, и разошлись огромными тиражами, которые для катамаранного мира являются действительно впечатляющими. Что же здесь нового, насколько она хороша, давайте с вами разберемся. Размер в 40 футов для катамаранов является самым массовым классом, самым популярным. Поэтому появление каждой новой модели вызывает неподдельный интерес у яхтсменов. И сегодня у нас на обзоре премьера. Это самый первый корпус Isla 40 от верфи Fountaine Pajot. Давайте же посмотрим, что в этой модели интересного, что не изменилось. И, может быть, даже потестим ее. Здравствуйте, и с вами Саша Горан из команды Интерпарус. Мы находимся на Лазурном берегу Франции, в городе Бандоль, который является известным апелляционом для производства вин. И мы сегодня будем с вами тестировать новый катамаран Isla 40. Прежде чем начать обзор, мы должны немножечко удалиться в историю и сказать, что 40-футовый размер для Fountaine Pajot был курицей, несущей золотые яйца. Последние 4-5 поколений были очень успешны, особенно, как я сказал, для приватного, семейного использования. И верфь когда-то приняла правильное решение, то есть они каждую новую модель эволюционировали. То есть каждая новая модель не была радикально изменена, а просто несла все ДНК себе, которая немножечко улучшалась. Isla 40 в этом плане не стала исключением. То есть, по сути, это улучшенная Lucia, о которой мы уже делали обзор, да, мы ее там сравнивали со Stray. Мы делаем полный обзор, но в то же время будем сравнивать с предшественницей, с Lucia 40. И начнем как бы с трансов. То есть, что мы здесь видим, здесь особых изменений нет, плот на своем месте, здесь сделана выштамповка для плота, я считаю, это очень удачное и правильное решение. Опять же, вот утки надежные, нержавеющие, все на своем месте, шлюпбалки из нержавеющей стали, то есть все изменения, которые были применены в Люси, здесь остались на своем месте. Пройдем в кокпит и посмотрим, что там нас ожидает. Кокпит достался от предшественницы практически без изменений. Тот же просторный кокпит, который является одним из самых больших в классе. Очень удачно и хорошо размещены все диваны. Диванчик для отдыха, кормовой диванчик. Здесь можно разместить еще баншу, либо барбекю. И опять же мы видим стол. Стол может быть в трех версиях.
может быть вот такой тиковый, может быть пластиковый и может быть тиковый с расширениями. То есть если у вас большая семья, либо просто вы используете лодку для чартера, можно еще с большим расширением, то есть усадить еще дополнительно 2 человека. Здесь очень легкий доступ к рулевому посту. Это, ну, это просто замечательно. То есть шкипер в то же время общается с людьми в кокпите, он контролирует ситуацию. Это, ну, это хорошо для коммуникации и в то же время хорошо для безопасности. И в то же время 2 ступеньки вас отделяют от шкиперского места, от рулевого поста. Как я говорил в других видео, сделан вот здесь вырез. Это для того, чтобы вы могли контролировать ваш портсайд, корму левого борта. И это как бы, ну, хорошее, правильное, дорогое решение. Добавили еще один рымчик, еще один крючок. Был один, теперь у нас 2 крючка, 1 рым для всяких нужных и полезных вещей. Айда рулевой пост. Вполне знакомый рулевой пост. Многим нравится, что штурвал находится прямо на корпусе возле лебедок. Но я уже как-то объяснял, что это решение хорошо для небольших катамаранчиков, вот таких как 40 футов. Как только лодка увеличивается, увеличится количество веревок, более мощные лебедки, уже нужно разделять пост. Вот таким вот образом. Вижу новые ручки управления газом, но на другой лодке они вызывали вопросы. Мы их, честно говоря, меняли для своих клиентов, для клиентов Интерпарус. Вот таким вот образом. Отлично все здесь сосредоточено. Все концы, все шкоты, фалы, все заведено сюда. И вы управляете с помощью этих 3 лебедок. Только одна у нас электрическая лебедка, вот фаловая, там, либо рифы вы на ней затягиваете. Я считаю, что этого достаточно. И шкотовые лебедки абсолютно не обязательно иметь в электрическом исполнении. Но, если нужно, не вопрос, верфь это все сделает. Хороший штурвальчик, и у нас, ну, здесь такой маленький чарт-плоттер стоит, совсем маленький гарминчик. Вот. Очень толково здесь все расположено, сосредоточено. До 4 мультидисплеев здесь можно разместить. Здесь можно разместить трубку радиостанции. То есть для такого небольшого катамаранчика очень хорошая консоль. Очень классно и удобно все можно как бы разместить. Обращает на себя внимание еще вот такой ящик, уже формованный из пластика, для ваших концов. То есть очень аккуратненько можно все это здесь загрузить. Давайте заглянем в моторный отсек. В принципе, он у нас без изменений, но между тем стоит посмотреть. Достаточно емкое помещение, очень удобно и легко обслуживать ваш двигатель. Он со всех сторон имеет доступ здесь. В данном случае стоят Volvo Penta D30, но при желании мы можем поставить Янмары. Под некоторыми диванчиками сделаны рундуки, то есть достаточное количество рундуков в кокпите, оно всегда не помешает. Вот здесь очень емкий и длинный рундучок есть, как бы можно очень много чего сюда натолкать. Очень уютная такая кушетка, которая многим нравилась, на одно место вот здесь по правому борту у нас находится. Мы для своих клиентов еще делали дополнительную мягкую спинку вот здесь, и получалось вполне шарманно. Кроме этого, что мы еще усовершенствовали для своих клиентов, так вот мы делали мягкий матрасик вот на этой части, такой полусидячий, и он очень как бы нравился особенно девушкам. Там вполне удобно сидеть, читать, смотреть за морем и так далее. Что еще интересного мы добавляли в таких лодках? Вот под этим сиденьем у нас есть рундук, и здесь мы ставили выдвижной холодильник для напитков в кокпите. То есть вполне интересное решение, и лишний этот холодильничек очень пользуется спросом у наших клиентов. Давайте пройдем в салон, посмотрим, что там интересного, а я знаю, что там гораздо более интересные изменения.
Мы заходим через такой вот широкий проем. Я считаю, что это одна из самых больших раздвижных вот таких дверей в классе 40-футовых катамаранах. И здесь нас встречает полностью новый интерьер. Это действительно интересно, это действительно классно. В первую очередь, да, вот такие скругленные углы. Они действительно красиво и дизайнерски выглядят вот с каждой стороны. И что мы здесь наблюдаем? Главное изменение. О боже, куда делся наш штурманский стол? Где он? Где он? Сейчас все любители классического яхтинга просто взревут. Да, штурманский стол исчез. Но, честно говоря, я его использовал только для таких офисно-бюрократических целей. То есть сейчас новое решение, которое применяется. Теперь все штурманские инструменты перекочевали сюда. Вот здесь мы видим картплоттер. Я считаю, что это хорошее место. Картплоттер виден как из кокпита, так и вот с этого диванчика. Вы можете спокойно себе контролировать ситуацию. Радиостанция, громкоговоритель радиостанции, зарядки, все как бы сосредоточено здесь. Здесь у нас хранилище для карт, если кто-то еще использует такое. Обычно здесь ключи хранят, такая ключница. И вот места с выемочками, с бортиками, я считаю, это очень-очень-очень правильно. И под штурманским столом у нас расположился холодильник, стандартный холодильник на 120 литров с двумя выдвижными вот такими нержавеющими секциями. Очень толковый холодильничек, он достаточно энергосберегающий за счет вот самих этих секций. И с противоположной стороны у нас разместился камбус. Он у нас начинается вот с вот такого мусорника. Очень толковое решение, у некоторых дома такое есть. Продуманная мойка на две секции, то есть одна побольше, другая поменьше. Хороший высокий смеситель, это важно, и смеситель подачи забортной воды. То есть если вы хотите экономить, у вас здесь подается соленая вода. Все выполнено из кориана, это искусственный камень, он действительно вот холодный такой, достаточно хорошо и добротно это все сделано. А здесь у нас блок духовок, здесь можно разместить различные варианты духовок. Мы для своих клиентов предлагаем еще набор опций по духовкам, то есть люди любят готовить на яхте, поэтому есть варианты. Под столешницей у нас разместились шкафы в достаточно большом количестве. Опять же, в некоторые мы встраиваем посудомоечную машину для своих клиентов, если это нужно. И вот на этом можно очень хорошо сэкономить. То есть мы на нашей установке можем это сделать достаточно дешево. Здесь у нас расположилась трехкомфорочная плита Эна, достаточно хорошая толковая плита. Можно ограничители поставить, ну, хотя на катамаране ими практически не пользуются. И вот этот блок сейчас по-новому сделано вот такой держатель для бутылок, если нужно. Вот. И я считаю, это толковое решение. То есть сюда можно скидывать кучу всяких нужных и полезных вещей. Мы еще добавляем вот здесь некоторые полки для специй, для всяких нужных для хозяйки вещей. Вот, собственно так. И теперь, значит, камбус у нас продлен вот до этой части. Вот мы видим дизайнерское решение, что столешница из искусственного камня проходит вот сюда. И опять же это правильно, потому что всегда вот эту часть мы использовали для камбуза. Даже на предыдущих моделях все здесь было связано с кухней, то есть все кухонные дела, они здесь находились. Теперь это дизайнерски, логично продлено, я считаю это правильно. Камбус как бы так вот плавно перетекает вот в такой столик. В стандарте здесь находится тумбочка. И мне это как бы больше импонирует, потому что вот в салоне лишние вот такие хранилища не помешают. Но владелец именно этой яхты заказал, вот, не знаю, давайте посмотрим, что холодильник вот на 65 литров. Но мы для своих клиентов предлагаем, ну, более интересные решения, скажем так, но хозяин в баре. Сверху у нас расположился филиал штурманского стола. То есть теперь мы как бы вот разбиты. Там у нас часть, а здесь вы можете
как бы свои офисно-рабочие дела вот держать здесь. И выглядит это примерно вот таким образом. Тут сделана вот такая кушетка. Вы так вот садитесь. Здесь место для iPad есть, вот такая прорезь. И работаете. Я уже предвижу, что мы своим клиентам будем предлагать какой-то вот сдвижной столик, чтобы вы могли здесь печатать на клавиатуре, наблюдая за великолепным видом. И море вас будет вдохновлять. И вот, кто знает, может из вас получится второй, допустим, Фрэнсис Чичестер, либо Чей Блайт, либо еще известные какие-нибудь яхтенные писатели живут в вас. И вот это место вас вдохновит на это. Опять же, для своих клиентов я бы хотел поменять вот эту штучку на натуральную кожу. Будет гораздо приятнее как-то для души. Но в целом идея мне нравится. Вот эта кушетка. Еще вот такая вот фенечка у нас теперь есть. О. Здесь можно мобилочку положить. Подстаканничек уже есть. Только подумал про подстаканничек. Стакан хорошего виски будет вдохновлять не меньше, чем морской вид на написание шедевров. Поэтому, ну, вот все. Здесь есть все, что нужно просто начинающему яхтсмену. Предвижу, что там у нас есть этот самый рундучок. Давайте проверим это дело. Ага, я не ошибся. У нас здесь рундук. Ну, достаточно емкий и приличный. Вот здесь бы я сделал холодильник. Вот тут для наших клиентов, я думаю, мы предложим решение с холодильником с вертикальной загрузкой. Вот. Мы плавно перешли к дивану. Он претерпел изменения. Теперь он выглядит вот таким вот способом. Достаточно уютный. Здесь мы можем заказать обеденный стол. Потом стол, который превращается в кровать. Либо вот такой столик. Мне он вполне нравится. Опять же, добавили кориан. Это классно, круто. Вот. И что я могу сказать? В принципе, если убрать вот эти подушки, здесь уже можно одному человеку вполне спать. Расстояние где-то порядка 80 сантиметров он будет иметь. Так, и столик. Столик у нас открывается вот таким вот образом. Вот. И там у нас барный отсек для хорошего вина, хорошего рома карибского с острова Мартиник. Так, ну не отвлекаемся. Что еще мне здесь понравилось? Смотрите, переработали вот эту часть. Теперь она имеет ниши и углубления. Убрали дерево отсюда, и это правильно, это очень толково. Потому что при открытых окнах брызги либо дождь попадали сюда, и дерево как бы не выдерживало. Теперь здесь это пластиковая часть. Вот с таким пластиковым покрытием это очень толково, правильно. И кроме этого она углублена. То есть вот все тут вы складываете, и оно никуда не денется, оно все будет на своем месте. И вот очень умная и толковая ниша появилась здесь. Во-первых, опять же, все будет зафиксировано. Во-вторых, ну, тут можно разместить теперь больше нужных и полезных вещей. Владелец заказал колонки Bose. Мы предлагаем другие решения, но, опять же, это его выбор. У нас есть здесь очень правильное и толковое решение от верфи. Вот такой Skylight люк световой, который наполняет салон светом. И кроме этого вы можете всегда следить за вашими парусами. Решение очень толковое, но у него нету жалюзей. Ни в опциях, нигде. Поэтому мы для своих клиентов вот здесь ставили такие сдвижные шторки, вот, которые решали этот вопрос. Вот эта часть сделана тканевой, из такой легко моющейся ткани. Ну, я считаю, что это правильно. Хорошие большие окна. Ну, мне здесь нравится. То есть ты постоянно общаешься как бы с морем, постоянно видишь весь катамаран и как бы контролируешь ситуацию, если тебе надо что-то контролировать. Что ж, с салоном у нас все. А теперь погнали в каюту владельца. Это у нас версия Маэстро трехкаютная. И посмотрим, что у нас там.
Как вы уже знаете, на 40-ках мастер-каюта занимает весь поплавок, то есть весь корпус занят под вашу каюту, вам здесь вообще никто не мешает, вы можете вот так вот закрыться, допустим, вот так вот, оп, и никого нету, слышишь, да? Ну вот так. И что мы здесь видим? Здесь у нас большая кровать, вы можете подойти к ней с каждой стороны. И что важно, хорошее освещение, хорошее остекление. То есть у нас здесь полноценный иллюминатор, вот там иллюминаторы, сверху иллюминатор, здесь иллюминатор. То есть света предостаточно, как вот для катамарана такого размера. И кровать у нас 1,51 на 2 метра, достаточно большая кроватка, оббита все тканью, ну, толково достаточно. И под кроватью, вот, во-первых, вот эта подсветочка, видите, красивенькая. И большой-большой такой сторож у нас здесь есть. Ну, то бишь, шкаф выдвижной, 1 штука. С этой стороны у нас вот такой будуарчик, такой вот столик. Но это рабочее место, видимо, вашего старпома. Вот здесь мы для своих клиенток ставим зеркала. Вот по их просьбе, либо крутящиеся, либо фиксированные. Мы делаем не стеклянные зеркала, которые не бьются, мы ставим. Вот, собственно говоря, такие зеркала. Вот здесь слабый фонарик. Ну, поменяем. Мы для ваших, просто для клиенток я поменяю вот за свой счет хороший фонарик. Ну, хорошее освещение, не фонарик. Вот. Далее мы здесь имеем шкаф полноценный, большой, 1 штука. При желании можно добавить полочек, если нужно, если ваша хозяйка скажет. И обратите внимание, что с левой стороны идут шкафы. То есть, ну, мест для хранения здесь просто очень много, завались. И вот сейчас мы пройдем в санитарно-узловую нашу зону. Там тоже я вам покажу достаточное количество шкафов и мест для хранения. По дороге мы в легкую обратим внимание на туалет. Здесь он ручной. Мы можем поставить электрический тихий туалет с 1 кнопкой. Вот только 1 кнопочку пынк нажали, и он сам все там разбирается, решает все вопросы свои и попутно ваши. Вот здесь шкафы здесь. И вот посмотрите, какой шкаф. Бабам. Ну, тут слона можно ставить. И хорошее вот душевое такое отделение, то есть вот в таком итальянском стиле у нас умывальничек длинный, он мне нравится, потому что меньше разбрызгивается. Я так, знаете, очень эмоционально умываюсь с утра. Вот это мне очень нравится. Опять же, тут всякие шкафчики. И вот такой душ, достаточно вот емкий. Все, я буду принимать душик. Выключите пока камеру. Вот так вот. Душик с автоматическим смесителем. Очень толковый смеситель. Мы вот здесь также из кореана добавляем полочки с бортиками, потому что хочется куда-то все свои мыльно-рыльные дела расположить. Ну и мы как бы делаем здесь решение. Тут достаточно места это все расположить. И с этой стороны у нас вот такое хранилище. Здесь обычно встраивают стиралку большую, но у нас есть решение по стиральным машинам, я вам показывал в предыдущем ролике, которое занимает гораздо меньше места. Я считаю, это будет гораздо толковей. Вот как бы так. Ну, то есть вы видите, что мест для хранения всяческих нужных вещей вполне себе так предостаточно. Вот особенно в этой мастер-каюте. Теперь, друзья, я предлагаю пойти на левый борт, на наш портсайд, и посмотреть, чего мы имеем там. И мы спускаемся на левый борт, гостевой борт. Да, ну и вот здесь, обращаю внимание, залетик остался. Вот панель, электрическая панель, очень часто люди локтем, плечом задевают и вырубают все электричество. Мы для своих клиентов ставим здесь плексиглазовую дверцу, вот такой экранчик, и решается все вопросы по сути. У нас здесь управление инвертором, тут как бы лодка не сильно как бы такая накачанное оборудование, может это и правильно, только у нас есть здесь инвертор на 2 киловатта
в принципе, этого достаточно. Тоже кормовая каюта у нас осталась такая же. Та же кровать, 2 метра шириной. Мягкие изголовья, опять же, мне это нравится. Хорошее количество света здесь у нас попадает. Вот, ну, опять же, честно говоря, одна проблема. Очень мало шкафчиков. Мы выкручиваемся, вот добавляем здесь небольшой шкаф, вот здесь небольшой шкаф, потому что у нас здесь только один маленький шкаф. Вот, поэтому, ну, наши техники из Интерпарус имеют работу по доводке вот этой каюты. Вот, а в целом, вы видите, она квадратная, просторная, хорошая каюта. Вот, есть несколько вариантов санузлов. В данном случае санузел один общий на 2 каюты. Может быть и разделенный, то есть в каждом свой санузел. Вот мы имеем здесь один большой санузел. Чем он мне нравится? Тем, что у вас отдельный хороший душ и отдельно вот туалет. Вот такого размера душевая здесь. Но опять же, для своих клиентов мы добавляем здесь дверцу, чтобы как бы не разбрызгивать, и решетку, либо покрытие из искусственного тика. Кроме красоты и комфорта, оно имеет также вопрос безопасности и гигиеничности, поэтому вполне рекомендую. Вот, собственно, так. И попадаем в носовую каюту. Я вам, да, говорил, изменения сразу незаметны, но эта кровать стала больше. Эта кровать стала больше на 15 сантиметров по длине, и по ширине она сейчас вот здесь 1,55 м у изголовья и 1,30 м там. То есть теперь это вполне полноценная кровать, потому что у Люсии 40 был вот этот недостаток в виде узкой вот этой кроватки. Сейчас вполне такого нормального объема, как для носовой каюты. Не забываем, что этот катамаран еще достаточно прилично ходит. Поэтому мы не можем здесь раздуть и сделать из него баржу. Это правильное решение этой верфи. И мы имеем здесь вот такую хорошую кровать. Зеркало, полочки, вот все здесь на своем месте. Что ж, и закончим обзор нашего катамаранчика походом на фордек, то есть на носовую часть нашей лодки. Камон! Что ж, и на носу у нас самое главное изменение во внешнем дизайне, то, чего так долго и упорно ждали, это обратный штевень. То есть лодка стала длиннее за счет этого штевня, и вот он получился как бы вполне очень гармоничный, очень красивый. То есть он добавляет свежего дизайна яхте, добавляет динамичности в прямом и переносном смысле. То есть лодка стала чуть длиннее, чуть быстрее, чуть мореходнее, и это вполне важно. Опять же, здесь наша сеточка, бушприт вот владелец заказал, то есть он может внести генакер, код Zero. И здесь у нас обновленные матрасики, но опять же мы делаем их чуть тоньше и такие складные, гораздо легче оперировать их при хранении. Здесь у нас притаился уже известный нам рундучок. Рундучок, это я так со стёбом говорю. Смотрите на этот рундучище. Тут можно спрятать 2 слона импортных. Огромное место, цепной ящик. Здесь как бы предостаточно места. И на носах у нас тут разместились вот такие чудесные сидушки из тикового дерева. И тут у нас рундуки. Рундуки за счет увеличенной длины корпуса теперь стали побольше. Здесь можно теперь разместить шкиперскую каюту, если у вас такой коротенький шкипер, скажем так. Вот, собственно говоря, и все. Вот с таким хорошим поручнем и по таким чудным тиковым ступеням мы попадаем на крышу. И здесь у нас очень легкий доступ к гику, к лейзибэгу. Очень просто, вот смотрите, да, при моем среднем росте оперировать с ним. Вот за что мне нравятся небольшие катамараны. То есть очень легко и удобно вы оперируете. В лейзибэге у нас спрятался грот от фирмы Ensedance. Это хороший производитель. Площадью почти 60 квадратных метров. И геной у нас 36 квадратных метров. Этих парусов вполне достаточно
для такого круизного катамарана, чтобы идти свои 7,5-8 узлов. И очень удобно и легко катамаран рулится. В корме, в крыше у нас здесь есть выштамповка для солнечных панелей. Они здесь находятся как бы на своем месте, как часть интерьера. Но опять же мы для своих клиентов ставим чуть мощнее, чуть больше размером. И где-то раза в полтора мы увеличиваем мощность снимаемого электричества солнечных панелей. Верфью не предусмотрены здесь лежаки, но размер крыши такой, что вот здесь мы делаем лежачок с подушками, который пристегивается к крыше, и вполне вы можете здесь принимать себе солнечные ванны. Просто красота. Кроме того, очень важно, что просматриваются у вас все 4 точки. То есть вот здесь, стоя на рулевом посту, вы видите 2 носа. Полностью этот борт просматриваете. И за счет вот этого выреза вы видите левый борт, левую корму. И отойдя сюда, вот оперируя тротлами здесь, вы отлично просматриваете правый борт, корму правого борта. Это вам обеспечит бесстрессовую швартовку даже в узких маринах. На этом наш обзор окончен этого прекрасного катамарана. Мы специально не углублялись в технические какие-то нюансы и подробности. Я считаю, что если вас заинтересовал этот катамаран к покупке, пожалуйста, звоните. Звоните на мой WhatsApp. Я вам дам всю необходимую техническую информацию касательно этой лодки. А всем остальным, если вы хотите пройтись под парусами в круиз на этом прекрасном катамаране, пишите, звоните, мы организуем для вас великолепное путешествие с хорошим маршрутом. Если вас заинтересовало обучение на таком катамаране, либо на однокорпусной яхте, опять же, welcome, наша парусная школа ждет вас. А с вами был Саша Горан, шкипер из команды Интерпарус. И до встречи в море. Пока.